современные дети и гаджеты. Каково место вообще гаджетов, что есть в доступе у ребенка для того, чтобы он этим мог пользоваться? Как у вас это в семье? Когда вы? Ну, вот, знаете, да, эта тема очень хорошая, потому что ее не только гаджеты, не только дети любят, но и взрослые любят, скажем, и много таких есть, которых я знаю, поэтому это не только детей проблема. И Опять же, в нашей семье мы стараемся, конечно же, пресекать всякие телефоны, айпады, игры. Ну, развития, мне кажется, как никакого не будет от этого всего. Но бывают такие ситуации, что, опять же, где-то с едой проблемы у нас немного, потому что это все-таки ребенок, и не всегда он хочет кушать, и может, хочет только играть, и ему что-то внимание уделять, не всегда получается. И, конечно, тут выход бывает получается. спасает, да, mm -hmm. этот, но опять же ты понимаешь, что это неправильно, и нужно как-то другими способами. Может, вы вот подскажете, какими способами mm -hmm. лучше. Ну, вы совершенно правы, когда сказали, что это и у взрослых такая проблема есть. Мы можем обсуждать много способов, но если родители сами показывают ребенку пример того, что mm -hmm. все время лицо mm -hmm. в телефоне или в планшете, сколько ребенку не рассказывай и как ему другие способы не предлагай, он все равно будет делать, Конечно. а чуть постарше станет, еще и скажет, а чего ты мне говоришь, а ты сам well, это да, делаешь. Да. Поэтому, чтобы ребенок доверял вашим там, действиям, нужно в первую очередь начинать с себя. Во время еды обратить внимание, вы, ваша жена, вообще, где лежат ваши телефоны mm -hmm. в это время. Они должны быть в отдельной комнате. Не там, где вы кушаете. Ну, да. И, как правило, это тоже очень сложно сделать, потому что мы живем в мире, где постоянно мы коммуницируем. Просто взять такое правило в семье, когда мы кушаем, телефонов нет, и обращать внимание ребенка на это, что вот смотри, мы кушаем, и телефоны да. наши там. Возможно, ребенку это будет, а, а учитывая, что дети хотят быть похожими на родителей, они, конечно, будут стараться подражать но ну, это будет такая общая фоновая политика семьи в отношении гаджетов и это помогает обычно но вот вы сказали такой пример привели да сказали о том что бывают случаи ситуации когда это единственный способ ребенка отвлечь да такое может быть то есть мы не говорим о том что мы полностью запрещаем угу. гаджеты мы живем в том мире где это часть нашей жизни но в то же время если вы понимаете что это одноразово например во время болезни ребенка или во угу. время какой-то такой экстренной ситуации где это палочка выручалочка и спасательный круг где ребенок а... не ел целый день да, да не ел целый день и это может его как-то так отвлечь но при этом тоже есть опасность, что ребенок может воспринимать это как ну, уловкой может быть для него, да, желание посмотреть, он может отказываться от еды, но он будет манипулировать, манипулировать потом. будет, да, поэтому некоторые родители умудряются заменять мультфильмы и э, придумывают сказку, придумывают какую-то историю. Есть такие сейчас пальчиковые игры, вплоть до того, что это превращается в целый спектакль, особенно с теми детками, которые, ну, скажем, не очень любят угу. кушать. Ну и опять же, если ребенок совсем отказывается от еды, может быть, в первую очередь нужно подумать. Почему он отказывается? Может быть, у него в этот момент просто нет такой потребности, он да. не проголодался. Я же говорю, у нас mm -hmm. бывает такое, что ребенок в этот момент именно не хочет кушать, пошел, поиграл час, пришел, говорит, все, я хочу кушать. Да? Вот, Возможно, ему нужен этот час. Да. А если подходить с точки зрения навязывания своего мнения, да, покушай именно сейчас, то тут как раз гаджет он и поможет. Заставить ребенка покушать. Но здесь Он пол... же не понимает, да. что в определенное время нужно кушать. К примеру, 9, вот если строго в 9-9 кушать. Может, ему не хочется в этот момент кушать. Ну, здесь очень важно, как вы устанавливаете режим питания да. для ребенка. Я думаю, что наверняка вы с педиатром обсуждаете эти вопросы. На самом деле такого жесткого режима приема пищи нет у детей. Ну, вот прям минута в минуту. Какой-то все равно люфт во времени да. всегда есть. Но это мы говорим да. про еду. Да, то есть, вот что можно сделать, как себе помочь, да, чтобы не пользоваться все время этим способом отвлечь ребенка. То есть найти другие способы отвлечь, можно такой прием применять, например. Да, не гаджетом отвлекать ребенка, а, допустим, его усаживать в какое-то другое место. Потому что обычно дети кушают, вот у них есть свое место, где они едят. А вот давай сегодня ты на папином месте сидишь ты же взрослый, объяснить ему, рассказать, да. что можно, вот. можно да, можно даже вот ты взрослый, э, ну не ты при... же равняешься да, на равняешься. папу, ты хочешь таким быть сильным там, да, а давай сегодня ты вот будешь с папиной тарелки, знаете как в сказке про медведей, да, да? А, и ребенка это тоже может увлечь, на самом деле э, Родители, которые имеют богатую фантазию, у них меньше проблем с вот этим вот зависимостью детей от гаджетов. Поэтому папы, которые много читают детских книжек, смотрят ну, мультики, есть что обсудить с сыном, да, героев мультфильмов. Ну, тот, кто будет интересоваться, тот всегда угу. будет, найдет какой-то угу. выход, а так... Да, это может быть альтернативой гаджетам. То есть мы совсем от них можем не отказываться, но если есть выбор у ребенка, или он в этот момент смеется над папиными шутками, или он смотрит мультфильм, я думаю, ребенок да, выберет папины шутки.